Всем привет, мир вашему дому. Сегодня бы хотела вам рассказать, да, или сделать обзор на вот такое средство. Это, знаете, супер средство для меня лично, для тех, кто не может вылечить свой кашель. Хронический может быть. Понятно, что хронический он бытует мнение, что он неизлечим, да. Но я сколько лет уже болею кашлем, он у меня периодически обостряется. В общем, мою историю расскажу. Я с детства болею кашель, и у меня кашель коклюшевый. Кто сталкивался, тот знает, что такое коклюшевый кашель. Это сухой кашель, который не отхаркивается, приступообразный, который длится несколько месяцев, да, и вызывает вплоть до рвоты, там, начинает от того, что кашель, спазмы разные, да, мышцы напрягаются, начинает болеть кругом все, поясница, почки, осложнения, в общем, серьезные такие осложнения после этого кашля. Я падала перед унитазом, и начиналась у меня рвота, вот так скажем. И последний раз я проболела вот буквально недавно, и мне ничего не помогало. Ничего мне не у меня дома пол холодильника этих лекарств, ничего не помогало. Пока я в аптеке не наткнулась на сироп, который содержит вот этот исландский мох. Вот так он выглядит. Я решила потом траву заказать себе. Эта трава, она чистая, вот то, что именно я взяла, смотрите, вот и в ней нету ни песка, ни земли. И знаете, когда я вот этот сироп начала пить, на следующий день у меня начала отхаркиваться мокрота, вот эта всякая слизь, зеленые сопли, в общем, вот все такое полезло. И я решила: нет, надо заказывать траву, трава все таки лучше. Я вот взяла. Вот так выглядит этот исландский мох. Я его заказывала на "Валбересе", но есть в других магазинах, во Флип, KiZ, даже, по-моему, дешевле там. Но я уже здесь заказала. Я думаю, еще одну пачку про запас надо взять. В общем, вот это единственное средство, которое мне помогло. Я много разных рецептов смотрела. Я даже делала ну, сейчас все перечислять, я, как бы не хочу занимать это место. Для каждого рецепта, может быть, я сделаю свой, м, выпуск, как бы ролик. Вот такой вот так он выглядит. Плохо видно, да? Здесь отсвечивает, да, немножко? Вот так он выглядит. Здесь 70 грамм, в общем, это много, видите, 70 грамм написано, а тут плохо видно. Вот, 70 грамм. И он чистый, вкус у него немножко на кору дуба похож, но присутствует немножко горечь, чуть-чуть есть. Вообще пить можно. Я беру прям вот такую щепоточку, вот так беру, и на стакан кипятка через минут 40 можно уже пить, чуть-чуть подостывает он. И кашель как рукой сняло. В общем, кому интересно, попробуйте. Кто не может от кашля избавиться, у меня еще много разных рецептов есть впереди. Так что подписывайтесь на канал, пожалуйста, ставьте лайки и всем пока!